Всем добрый день. Вы на моем канале Философия пива. Я изменил немножко название своего канала. Раньше он был Дуб Сергій, зараз він Философия пива. Хочу немножко поменять формат канала и другие совершенно сделать стиль подачи. Раньше я снимал завел канал чисто для себя и для своих друзей, знакомых и так далее. Я не ставил никаких целей там чего-то достигать, чего-то распространять. Просто записывал информацию, во-первых, для себя. Я варил пиво, дегустировал и записывал для себя, чтобы не сидеть ручкой, не писать. Вот. Какое получилось. Я записал в виде видео, и у меня все это у меня есть, все дегустации моего пива, которое сварил, как сварил, оно тоже все есть. Вот. И также я записывал все, что со мной случалось, какие-то вещи, чтобы каждому не писать, как твои дела, потому что мне пришлось уехать. И для этого я сделал этот канал, чтобы вместо того, чтобы описывать, как у меня дела, что произошло, я посылал просто видео из ютуба и все. Теперь я ставлю задачу канал этот сделать более таким, ну не то что профессиональным, а уже объединить пиво и философию. Здесь я буду делать уже более серьезные дегустации пива, рассказывать про что, как, более хочу сделать высокий уровень, поэтому подписывайтесь, расширяйте, комментируйте, пишите, что не так, о каких пиво вы хотите узнать. Но я сейчас много информации не буду давать, перейду сразу к дегустации, и чтобы показать, что приблизительно я хочу сделать из этого канала. Вот у нас есть пиво такое. Зашел в магазин и увидел, что продавалось в пакете, там 3 вида, и вот с таким бокалом. Это пивоварня Шимай, которая находится в Бельгии, в провинции этой Шимай. Это там с 1850 года открыто монастырь. Это в Бельгии есть такая традиция варить в монастырях. И с 1862 года вот они варят это пиво. Пиво идет с названием Тропист. Это означает, что оно сварено именно в стенах этого монастыря. Вот. Это пиво относится стиль бельгийский трипель. Это в частности светлый бельгийский трипель. Стиль пива, которое подразумевает ароматность, подразумевает с какими-то даже фруктовыми нотками. Ну, бельгийские пиво вообще характеризуется разнообразием, большим разнообразием, вкусовыми качествами, своими ароматами. Вот, тут должны быть. Сейчас мы это будем и проверять, что соответствует этому стилю. Плюс крепость обычно там от 7 до 10. Здесь 8 алкоголя крепость. По горчинке это в районе 30-40 IBU, то есть битерность. Это чуть ниже средней. То есть оно не подразумевает большую охмеленность именно на горечь. Вот. И также она на запахе тоже охмеленность. Здесь больше используются классические, может использоваться бельгийские сахара. Специально они сделаны для того, чтобы повысить алкоголь и повысить плотность пива, ароматы и все остальное. Поэтому сладкость может быть чувствуется в этих пивах. Вот у меня вот открывашечка, да, Delirium, кстати. Сегодня мы будем узнавать все именно об этом пиве. Значит, какая подача этого пива? Значит, температура подачи от 4 до 8 градусов. На бутылке написано 6-8. Где-то идет 7, 4-7. То есть
температура подачи этого пива холодным пьют. Но его можно пить охлажденным. Как узнать, какое пиво холодное, какое охлажденное, чем это отличается? Значит, смотрите, ситуация такая. От 0 до 4 градусов это ледяное пиво. Если от 4 до 7 это холодное пиво. От 7 до 12 это охлажденное пиво. И от 12 до 16 градусов это пиво теплое. Выше 16 и далее это уже подогретое пиво. Вот так делится. Вот. Поэтому это пиво можно пить как холодным, так и охлажденным. Если вы хотите больше ароматов, а оно дает именно ароматы. Это не пиво для утоления жажды и для использования в бане. Это пиво для наслаждения. Его нужно пить и наслаждаться, то есть небольшими порциями. В каких бокалах его подавать? Ну вот шел такой именно бокал к этому пиву. Вот, вот такая форма. Да, оно используется, но также может рекомендоваться к этому пиву вот бокалы типа, ну не именно вот такой, с более низкой ножкой, вот как у этого бокала, но форма вот такая, чуть более расширена, бокал тюльпан. У меня просто сейчас именно такого нету. Вот такие бокалы типа тюльпана на низкой ножке с объемом, вот, рекомендованы для пива. Значит, смотрим. Пиво может иметь мутность, оно имеет эту мутность. Дело в том, что так называемая вторичная ферментация происходит в бутылке. То есть что? Пиво, когда оно уже все готово, его, но дрожжи продолжают работать и с дополнительными сахарами, то есть оно до конца еще, то есть вторично, либо сахара добавляют из-за бутылки, и там дрожжи продолжают работать, только уже теперь СО2 не выходит наружу, он остается в бутылке, и она газируется в бутылке, это пиво. То есть это называется естественная карбонизация, а не искусственная, когда с баллонов СО2 подается. То есть в самой бутылке пиво называется вторичная ферментация, когда заливается, добавляется еще праймер, то есть какие-то либо сахара, либо еще остаются сахара и заливается в бутылке, она закрывается и там это. Поэтому здесь дрожжи живые, оно абсолютно живое, это пиво, и оно может быть мутного цвета. Мы видим, что пиво мутного цвета, золотистого оттенка, это характерно для трипелей. Именно цвета золотистые, вот, светлые. Пена, смотрите, пеностойкая, вот, прям вот стоит мелкопузырчатая устойчивая пена. Что мы оцениваем, когда мы в пиве это прежде всего цвет, прозрачность, пена. Пену мы консистенцию пены смотрим и пеностойкость смотрим. То есть сколько она стоит, и она крупнопузырчатая, либо мелкопузырчатая. Здесь пеностойкость очень хорошая, она очень мелкопузырчатая. И цвет пены. Цвет пены, в общем-то, она белая. Вот. Это мы все посмотрели. Теперь переступим к запахам этого пива. Конечно, да, я сразу чувствую насыщенный аромат этого пива. И здесь именно вот бельгийские такие вот чувствуются именно сахара. Я чувствую вот этот запах бельгийского сахара. Явно добавлялся в этом пиве. Ну, сразу хочу сказать, что я не сильно много могу уловить запахов, но здесь букет очень хороший, просто я не все могу описать, к сожалению. Но я думаю, что если вы попробуете это пиво, вы почувствуете достаточно много различных ароматов, вплоть до различных фруктов. Если в более холодных условиях ферментировалась, может быть гвоздика, в более теплом, если ферментация происходит, банан. Здесь я чувствую бананы, да. Вот. По запахам определились. Теперь будем определяться со вкусом этого пива. Отличный вкус, но опять же сразу же скажу, что те любители, которые
часто у нас люди делятся на две большие категории. Есть, которые вообще не считают за пиво различные эли, э, типа бельгийских, ароматизированных и так далее, которые пьют в основном типа любители Жигулевского, это лагерь. Опять же, я никого не хочу говорить, что одни люди не соображают в пиве, а другие соображают. Одни правильно делают, одни неправильно. Ничего подобного я не хочу сказать, потому что я представитель и тех, и других. Я и люблю так называемый, потому что люди, которые разбираются в пиве именно бельгийских или в ароматизированных газе любят, они себя считают, что они там на высоком уровне, а те люди пьют типа быдло-лагер. Вот. Я так не считаю. Я считаю, есть и хорошие лагера, есть и хорошее пиво для большого употребления и для утоления жажды и так далее. А есть пиво, которое для вкусов, наслаждения, обсуждения и так далее. Вот. Поэтому вполне возможно, что для многих людей это не понравится. Но я думаю, что есть очень много, и с каждым годом их все больше и больше любителей различных подобного рода сортов и стилей пива. Оно увеличивается. И здесь просто есть много о чем говорить. И во вкусе, и в запахе. Сразу скажу, что такой вот спиртуозности не чувствуется, что здесь 8 градусов. Но то, что оно крепкое, оно чувствуется. Я, по крайней мере, это чувствую, что это пиво гораздо крепче, чем просто там 5 градусов. Здесь они чувствуются. Но спиртуозность, присущая некоторым крепким сортам пива, ее нету. С чем это пиво есть? Рекомендуют к этому стилю, например, зажаренную индейку. То есть куриное мясо можно с этим пивом. Также можно десерты. Рекомендуют банановые различные десерты с айскримом, вплоть до бананового мороженого, например. С этим это. Также мягкие сыры, бельгийские сыры, мягкие, тоже можно с этим пивом употреблять. Я бы даже вот со своей стороны мог бы порекомендовать десерты различные. Шоколад можно использовать, изюм с этим пивом можно использовать. Но и вполне оно подойдет каким-то мясным блюдам. Жаркое. Но больше, конечно, это индейка, курица. Это будет с этим пивом идти, я думаю, очень хорошо. То, с чем закусывать это пиво. Когда пить это пиво? В принципе, я обычно всегда говорю так, что каждый человек выбирает, когда ему пить. Но это пиво, оно осенне-зимнее. Когда мы уже заходим в дома, включаем печи и сидим, беседуем, разговариваем. И можно взять вот так по бутылочке пива этого и наслаждаться хорошей беседой, рассказывать какие-то истории из жизни или философские различные притчи. Вот расскажу как раз под это пиво и под мой канал, который будет связан как с философией, так и с пивом. Поэтому он так и называется «Философия пива» или «Пивная философия». Существует такой анекдот, а можно сказать, что это притча. Когда однажды профессор философии зашел в лекционный зал, поставил бокал и положил в него 3 там камня, больших камня. И спросил аудиторию: больше камней не помещается, можно ли считать этот стакан полным? Ну, кто-то ответил: да, можно, конечно, туда уже больше камней не влезет.
Тогда он взял мелкие камешки и засыпал. Они заполнили пространство между большими камнями. И профессор опять спросил: а теперь-то полный? Да, сказал с аудитории кто-то. Тогда он достал песок и засыпал все пространство между мелкими и крупными камнями. Туда еще зашло какое-то количество песка. И уже бокал был действительно совершенно полон. И он говорит: но теперь-то пустой или нет? И сказали: теперь да, он полный, действительно, теперь он полный. После этого он взял воды и налил в этот бокал. И вода поместилась, какое-то количество воды туда зашло и заполнило его. Говорит: а вот теперь бокал полный. О чем это говорит, он сказал. Смотрите, говорит, бокал это наша жизнь. А то, что внутри большие камни, это очень большие важные вещи, типа нашего дома, нашей семьи, наших детей, религии. Это огромные вещи, которые очень важны в нашей жизни. Но кроме них, вот эти мелкие камни, существуют и другие вещи. Это наши, которые не такие важные, но они нужны для нашей жизни. Это работа, машина, какие-то условия, друзья и все остальное. Этих таких вещей очень много, которые тоже нам важны. Там, съездить на ту же рыбалку, сходить на футбол, спорт, физическая культура. Это тоже составляет нашу жизнь. А песок это вся та наша бытовые какие-то проблемы, там штаны купить, рубашку, то, что мы носим, одежда и так много-много-много таких вещей, которые нам там зубы почистить и все остальное. Этих тоже, говорит. Дело вот в чем, говорит, если вы изначально заполните свою жизнь вот этими мелочами, песком, то важные вещи уже туда не поместятся в вашу жизнь. Поэтому вначале нужно заполнять свою жизнь какими-то крупными определяющими вещами, а потом уже все остальное добавлять постепенно. И мелкие самые вещи, они должны быть потом добавлены в вашу жизнь, а не наоборот. И на этом он закончил. Теперь вам понятно все. И тут один стоит, говорит, послушайте, говорит, а вода, которую вы в конце налили, эту жидкость, которая туда поместилась, а это что означает? Он говорит, знаете, чем бы ни была наполнена ваша жизнь, не всегда найдется местечко для бокальчика пива. Вот за это я и хочу выпить. Я буду стараться снимать небольшие ролики. Все, что я сегодня не дорассказал, я дорасскажу в следующем видео. Это первое видео из нового цикла, где будет каждое видео, это посвящено одной бутылочке и стилю. С этого стиля у меня есть бутылочки с этой пивоварни. И то, что я сегодня не дорассказал, я дорасскажу в следующий раз. Если вам понравилось видео, ставьте лайки. Пишите, кстати, комментарии, какое пиво вы бы хотели, чтобы я рассказал. Или о каком стиле, чтобы я рассказал. Вот. Также, если вам какие-то технические проблемы не нравятся, тоже пишите, что там плохой звук, плохое видео, плохое изображение, плохая подача. Мне это очень важно, потому что сейчас я хочу начать развивать канал, сделать побольше подписчиков. Вот такие у меня планы. И я буду всем благодарен, кто хоть как-то откликнется на это мою просьбу и на это мое видео и как-нибудь его оценит. Всем счастливо, всем пока.